Ребята, с серединки начинать, а я скажу, я не первые ботинки без починки здесь ношу. Вот вы прибыли на место, ружье в руки и воюй. А кому из вас известно, что такое сабантуй? Сабантуй – какой-то праздник. Или что там сабантуй? Сабантуй бывает разный, а не знаешь – не толкуй. Вот под первой бомбежкой полежишь с охоты в лёжку, жив остался – не горюй, это малый сабантуй. Отдышись, покушай плотно, закури и в ус не дуй. Хуже, брат, как минометный вдруг начнется сабантуй. Тот промет тебя поглубже, землю матушку целуй. Но имей в виду, голубчик, это средний сабантуй. Сабантуй – тебе наука. Враг лютует – сам лютуй. Но совсем иная штука – это главный сабантуй. Парень смолкнул на минутку, чтоб прочистить мушучок, словно из-под валькомута подмигнул. Держись, дружок. Вот ты вышел с позаранку, глянул в пот тебя и в дрожь. Прут немецких 1000 танков. 1000 танков? Ну, брат, врешь. А с чего мне врать, дружище? Рассуди, какой расчет? Ну, зачем же сразу 1000? Хорошо, пускай 500. Ну, 500, скажи по чести, не пугай, как старый баб. Ладно, что там 300? 200. Постречай один хотя бы. Что ж, в газете лозунг точен. Не беги в кусты да хлеб. Танк, он с виду грозен очень, а на деле глух и слеп. То-то слеп, лежишь в канаве, а на сердце маята. Вдруг как сослепу задавит, ведь не видно ни черта. Повторить согласен снова, что не знаешь, не толкуй. Сабантуй – одно лишь слово. Сабантуй, но сабантуй может голову ударить или попросту в башку. Вот у нас один был парень, дайте что ли табачку. Теркин, кто же он такой? Скажем откровенно, просто парень сам собой, он обыкновенный. Впрочем, парень хоть куда. Парень в этом роде, в каждой роте есть всегда, да и в каждом взводе. И чтоб знали, чем силен, скажем откровенно, красотою наделен, не был он отменный, не высок, не то чтоб мал, но герой героем, на Карельском воевал, за рекой сестрой. Право, переправа, берег левый, берег правый, снег шершавый, кромки льда. Кому память, кому слава, кому темная вода, ни приметы, ни следа. Ночью первым из колонны, обломав у края лед, погрузился на понтоны первый взвод. Погрузился, оттолкнулся и пошел, второй за ним. Приготовился, пригнулся третий, следом за вторым. Как плоты пошли понтоны, громыхнув один, другой, басовым железным тоном, точно крыша под ногой. И плывут бойцы куда-то, притаив штыки в тени, и совсем свои ребята, сразу, будь то не они. Сразу, будь то не похожи на своих, на тех ребят,
Как-то все дружнее и строже, как-то все тебе дороже и роднее, чем час назад. Поглядеть и впрямь, ребята, как по правде желторот. Холостой ли он, женат этот стриженный народ? Но уже идут, ребята, на войне живут бойцы, как когда-нибудь в 20-м их товарищи отцы. Тем путем идут суровым, что и 200 лет назад проходил с ружьем Кремневым русский труженик-солдат. Мимо их висков вихрасты, возле их мальчишей глаз, смерть в бою свистела часто, и минет ли в этот раз? Налегли, гребут, потея, управляются шестом, а вода ревет правее под подорванным мостом. Вот уже на середине их относит и кружит, а вода ревет в теснение, жухлый лед в куски крошит. Меж погнутых балок фермы бьется в пене и в пыли. А уж первый взвод, наверное, достает шестом земли. Thank you.